В сочельник я вернулась домой без предупреждения. Я нашла свою дочь дрожащей на улице, при 0 градусов, без одеяла. А внутри семья моего зятя смеялась, поднимая бокалы с игристым вином у камина. Я распахнула дверь, держа дочь на руках, и сказала 6 слов. История основана на реальных событиях. Друзья, напишите, из какого вы города и сколько вам лет. Очень интересно, кто нас смотрит. Приятного прослушивания. Я вернулась в Пермь неожиданно, без предупреждения, потому что у меня появилось то самое материнское беспокойство, которое не отпускает, пока не убедишься, что с ребенком все в порядке. Накануне Нового года я стояла перед домом моей дочери Ксении, и холодный ветер бил мне в лицо так сильно, будто хотел содрать кожу. Мороз был такой, что даже воздух звенел, а под ногами хрустел толстый наст настолько громко, что казалось, будто трескаются кости. Я вышла из такси, подняла воротник пуховика и, перекладывая тяжелую сумку из руки в руку, огляделась. Дом стоял темный по фасаду, только из большой гостиной лился теплый свет. Я замерла на секунду, потому что так сильно хотела увидеть Ксению внутри, увидеть ее улыбку, почувствовать, как она обнимает меня за шею, как в детстве, когда еще верила, что в мире нет ни зла, ни боли. Но вместо ее улыбки я увидела стол. Длинный, накрытый красной скатертью, заставленный тарелками. Запеченная курица с золотистой корочкой, миска с оливье, тарелки с пирожками, салат с яблоком и орехами, бокалы с шампанским, которые блестели под гирляндами. С той стороны окна сидела семья Романа, моего зятя. Его отец Евгений, надменный, сидевший прямо, будто до сих пор был на рабочем месте, хотя давно вышел на пенсию. Его жена Таисия, с бокалом в руке, что-то говорящее через улыбку, в которой не было ни тепла, ни искренности. Их дочь Инна, с 2 детьми, которые смеялись, не замечая ничего вокруг. Все они поднимали бокалы, переговаривались, рассмеивались громко и легко. Но где была моя Ксения? Я прищурилась, пытаясь разглядеть, может быть, она стоит в углу, может, накрывает на стол, может, вышла всего на минуту. Я так хотела увидеть ее. Но нигде не было даже ее тени. И в этот момент я услышала слабый звук. Еле слышный. Как дыхание, которое вот-вот оборвется. Я обернулась. И у меня внутри все рухнуло. На крыльце, прямо у стены, полузащищенная от ветра, на старом деревянном стуле сидела моя дочь. В тонкой блузке, без куртки, с волосами, прилипшими к лбу от снега, с плечами, трясущимися так сильно, что казалось, еще минута, и она просто перестанет дышать. Ее губы были синими, руки беспорядочно дрожали, а глаза, когда она подняла на меня взгляд, казались пустыми, как будто она уже не верила, что кто-то в этом мире способен ее защитить. «Ксюша!» — закричала я так, что у меня сорвался голос. Я подбежала, сдернула с себя пуховик и закутала ее, прижимая к себе всем телом, пытаясь передать ей хотя бы немного тепла. Ее кожа была ледяной, словно к ней уже прилипли мороз и ночь. Она чуть слышно прошептала: «Ма». Ее голос был таким слабым, что растворился бы в воздухе, если бы я не держала ее так близко. Она обмякла у меня на руках. Я с трудом подняла ее, хотя всю жизнь занималась тэквондо и привыкла к физическим нагрузкам, но сейчас мне казалось, что я поднимаю не ее тело, а весь ее прожитый через боль, унижение и одиночество год. Я прижала ее к себе, поправила на ней свой пуховик, укутала шарфом и уже собиралась вынести ее к дороге, чтобы вызвать скорую или хоть поймать прохожего, когда услышала, как внутри дома снова начинают смеяться. Громко. Беззаботно. Почти счастливо. Они смеялись, пока моя дочь сидела на морозе, словно ненужная вещь, которую выставили за дверь. И я в этот момент поняла одну вещь. Если я сейчас уйду тихо, они будут думать, что могут делать с моей дочерью все, что им вздумается. Я сделала шаг к двери. С Ксенией на руках. Со всей той яростью, которую могла в себе собрать. Я занесла Ксению ближе к двери, прижимая ее к себе так сильно, будто могла своим теплом вытолкать из нее холод этой ужасной ночи, но открыть дверь одной рукой было трудно. Я постучала кулаком, сначала спокойно,
А потом уже в отчаянии, потому что понимала, каждая секунда на морозе могла стоить моей дочери здоровья. Дверь никто не открывал. Изнутри до меня доносились обрывки музыки, звон бокалов, чьи-то тосты, смех, громкий, резкий, такой, от которого внутри все стыло. Никто даже не подошел посмотреть, кто стучит. Мне пришлось ударить сильнее, так, что дверь задрожала в проеме. И только тогда она, наконец, приоткрылась. На пороге появилась Таисия, с бокалом шампанского, с губами ярко-красного цвета, с той же холодной, фальшиво-вежливой улыбкой, которую я всегда в ней чувствовала. «Раиса, какая неожиданность!» — протянула она, глядя на меня сверху вниз. «Почему вы не предупредили? Мы бы подготовились». Я смотрела прямо ей в глаза. Мне было даже не холодно. Я чувствовала только ярость. «Предупредила бы?» — повторила я медленно, чтобы она услышала каждое слово. «И что бы тогда было? Как бы я увидела, что вы сделали с моей дочерью?» Таисия опустила взгляд на Ксению в моих руках, и ее лицо чуть исказилось от раздражения, будто я принесла в дом не свою дочь, а мешок мусора, который испортит ей праздничный вечер. Она просто вышла подышать, натянуто сказала она. «Зачем вы устраиваете сцену на Новый год? Проходите, не стойте на морозе». «Подышать?» Голос мой прозвучал ниже, чем я ожидала. «Без куртки? При морозе под 30? Пока вы сидите за столом и смеетесь?» Прежде чем она успела что-то ответить, в коридоре появился Роман, мой зять. Рубашка расстегнута на пару пуговиц, взгляд надменный и слегка мутный от выпитого вина. Он посмотрел на меня, потом на Ксению и раздраженно щелкнул языком. «Мама, закрой дверь», — бросил он. «Пусть она нагуляется и придет в себя. Она весь вечер ноет, всем настроение портит». Я почувствовала, как Ксения в моих руках дрожит сильнее, будто эти слова били ее по лицу. И в тот момент мне хотелось сделать многое. Очень многое. Но я сдержалась. «Роман», — сказала я тихо, глядя ему прямо в глаза, — «ты выставил мою дочь в мороз. Ты понимаешь это?» Он усмехнулся искоса. «Не надо драм, Раиса. Она постоянно изображает слабость. Хотела посидеть одна, кто я такой, чтобы мешать?» Из-за его плеча показалась Инна, сестра Романа, в платье с блестками, с бокалом шампанского и ехидной ухмылкой. «Ой, мама Рая приехала», — сказала она, растягивая слова. Конечно, теперь у Ксении снова найдется, кому пожаловаться, как ей тяжело жить. Может, ей правда полезно посидеть на морозе, проветриться. Я почувствовала, что ногти впиваются мне в ладонь. И в эту минуту мимо них пробежали ее дети, племянники Ксении. Они выглянули на крыльцо, увидели, что Ксения у меня на руках, и один шепнул другому. «А ее наказали, да?» Она опять плохо себя вела. Они хихикнули и убежали обратно. И что-то внутри меня сломалось окончательно. Я выставила ногу вперед и толкнула дверь плечом. Дверь ударилась о стену, внутри все ахнули, а бокал Таисии пролил несколько капель на ковер. Музыка оборвалась, кто-то выключил колонку от испуга. Я прошла в гостиную, оставляя на полу мокрые следы от снега, тяжело дыша от ярости и от груза Ксении на руках. Все замолчали. Каждый из них смотрел на меня так, будто я вторглась в чужой мир, где царили порядок, их правила и их безнаказанность. Я осторожно опустила Ксению на диван, укрыла своей шарфом, поправила ворот пуховика и погладила ее по щеке. Ее дыхание было слабым, прерывистым. И только потом я повернулась к ним. «Вы все сидите здесь», — сказала я медленно, глядя на каждого по очереди, у теплой печи, за праздничным столом, с шампанским, с едой. И в это время моя дочь сидит на морозе, почти без сознания. Мое сердце колотилось так громко, что я слышала его в ушах. «И вы называете это семьей?» Роман сделал шаг, пытаясь вернуть себе уверенность. «Раиса, не устраивайте спектакль». Она сама захотела выйти. «Хватит», — сказала я так резко, что он вздрогнул. «Хватит врать». Но мне не дали договорить. Из-за окна я увидела фигуру. На улице, почти у ступенек крыльца, стоял Дмитрий, мой бывший ученик, теперь сотрудник полиции.
Он, должно быть, патрулировал район перед праздником и услышал шум. Он стоял неподвижно, с сжатым кулаком, и внимательно смотрел в окно, словно уже все понял, но ждал моей реакции. Я едва заметно кивнула ему. «Не сейчас. Я сама». И он кивнул в ответ, отступая в тень крыльца. А я вновь повернулась к семье Романа. И почувствовала, как внутри поднимается то спокойствие, которое приходит только перед настоящей битвой. Роман сделал шаг ко мне, изобразив на лице ту привычную смесь раздражения и снисходительности, которую я столько раз слышала в его голосе, когда он говорил с Ксенией. «Раиса», — начал он, — «вы врываетесь в чужой дом, устраиваете какой-то цирк. Сегодня же праздник, Новый год почти на пороге. Мы спокойно ужинали, никого не трогали. А ваша дочь, ну, как всегда». Он развел руками, будто этим жестом оправдывал все, что сотворили они. «Как всегда что?» — спросила я тихо. «Как всегда мешала вам жить?» Таисия подняла руку, будто голос мой оставлял неприятный след в воздухе. «Ну что вы начинаете?» — сказала она. Ксения, мягко говоря, нестабильная. Мы привыкли к ее выходкам. Она и по дому мало что делает, и постоянно говорит, что устала, что не может, что ей тяжело. Но семья же должна терпеть, верно? Ее голос прозвучал так гладко, будто она читала это с карточки, которую выучила заранее. Инна, похоже, только этого и ждала. Она уселась поудобнее и, отпив шампанское, сказала с ухмылкой: «Да ладно, мама. Кто-то же должен сказать правду. Если женщина не может родить, ну так какой от нее толк? Сколько там уже? 4 раза. И все впустую. Вы сами знаете». Я почувствовала, как спина покрывается холодом, хотя в комнате было жарко от камина. 4 потери. 4 раза Ксения звонила мне ночью, рыдая так, что я стискивала трубку в руках, будто могла обнять ее через расстояние. 4 раза она говорила: «Мама, я опять не смогла». 4 раза я утешала ее, хотя сама рыдала в подушку. «И вы смеете говорить, что она бесполезна», — произнесла я, медленно поднимая взгляд на Инну. «Она бесполезна?» Инна дерзко вскинула подбородок. «Ну а что? Зачем притворяться? Она тут только мешает. Вечно сидит, закрывшись в комнате, бледная, плаксивая. Ваша дочь вообще понимает, что от нее ждут? Семья должна продолжаться. А она? Хватит, Инна», — перебил Роман, но в его голосе не было ни капли защиты Ксении. Лишь попытка унять сестру, чтобы та не говорила лишнего. Тогда из коридора вышел их отец, Евгений. Широкоплечий, с седыми усами, в темном костюме, словно он и дома ходит так, чтобы все помнили о его авторитете. Он посмотрел на меня холодно, почти оценивающе. «Раиса», — сказал он, — «вы явились сюда как гроза. Мы понимаем, что вы мать, но вы должны знать, что семья — это не место для истерик. Невестка, которая не справляется со своими обязанностями, должна понимать свое место. И мы, как старшие, имеем право ее воспитывать». Он сделал паузу, как будто отдавал команду в суде, где служил почти всю жизнь. Если Ксения не может дать продолжение рода, значит, ей стоило бы проявлять смирение, а не устраивать сцены. Я стояла перед ними, чувствуя, как где-то глубоко внутри вспыхивает темная, горячая волна. Та, что не сразу показывается на поверхности, но когда поднимается, остается только либо бежать, либо стоять до конца. «Вы называете это воспитанием?» — спросила я, чувствуя, что голос мой становится ниже, чем обычно. «Когда вы выставляете ее в мороз? Когда вы унижаете ее при каждом удобном случае? Когда в самый тяжелый день ее жизни вы смеетесь и обливаетесь шампанским?» Таисия фыркнула. «Мы ее не унижали. Мы просто объясняли, что ей пора взять себя в руки. Сколько можно жить в депрессии? Каждый человек должен выполнять свои обязанности. А если человек болен?» — спросила я. «Болен?» — переспросила Таисия. Она просто ленива и мнительна. Инна добавила: «Да, все время делает вид, что ей плохо. Ничего серьезного. Просто хочет внимания». Я слышала каждое слово и знала, Ксения тоже слышит. Она сжимала пальцами край пуховика,
дышала часто, словно каждый звук ранил ее. Именно тогда она попыталась поднять голову. Ее голос был слабее шепота. «Я устала. Мне тяжело. Я просто хотела». Но Роман вскинул руку, словно командовал собакой. «Замолчи. Ты уже всех достала. Мы тут празднуем. Никто не обязан слушать твои жалобы». Я почувствовала, как Ксения вздрагивает от его голоса. И все, что удерживало меня, исчезло. Я сделала шаг вперед так резко, что даже воздух в комнате дрогнул. «Если ты еще хоть раз повысишь голос на мою дочь», — сказала я тихо, почти шепотом, «ты пожалеешь об этом так, как еще ни о чем в жизни не жалел». Роман попытался рассмеяться, но звук вышел неровный. «Это мой дом, Раиса. Мой. И Ксения здесь живет только потому, что моя семья ее терпит. У вас нет ни права, ни голоса. У меня есть одно право, Роман», — перебила я. «Право защищать свою дочь. И ты сейчас убедишься, что это право я использую до последнего вздоха». В этот момент за спиной у Евгения что-то упало. Бокал, кажется, или ложка, но я даже не обернулась. Я смотрела только на них троих, на этих людей, которые так уверены, что мир принадлежит им, что никто не может сказать им «нет». И тогда я произнесла то, что врезалось в тишину как удар. «С этого мгновения все, что вы сделали с Ксенией, станет делом не семейным, а уголовным». Они замерли. Впервые за весь вечер замолчали. Даже дети тихо выглянули из-за стола и спрятались. «Это уже не ваше нравоучение», — сказала я медленно, отчетливо. «Это насилие. И вы за него ответите». Повисла тишина. Такая глубокая, что, казалось, даже камин перестал потрескивать. И вот в эту тишину прозвучал хриплый, еле слышный голос Ксении. «Мама, пожалуйста, забери меня отсюда». И это было все. Решение в этот момент стало не просто ясным, оно стало частью меня. Я наклонилась над Ксенией, поправила на ней шарф, чтобы закрыть ее холодные плечи, и почувствовала, как она дрожит, не только от мороза, но и от страха. Она сжимала мои пальцы так, будто боялась, что если отпустит, ее снова утянут в тот ледяной мир, из которого я ее только что вырвала. «Я здесь», — прошептала я. «Я рядом. Все, слышишь? Все уже по-другому». Но в этот момент Роман сделал шаг вперед, заслоняя нам проход. Лицо у него было красным от алкоголя и злобы. «Не вздумай увозить ее», — процедил он. «Она моя жена. И она никуда не поедет, пока мы не разберемся. Ты не можешь просто заявиться сюда и забрать ее, как будто она ребенок». «Она и есть ребенок», — сказала я твердо. «Мой ребенок. И я вижу, что она здесь не живет, она здесь выживает». Евгений поднял подбородок, словно снова сидел в судейском кресле. «Раиса, вы превышаете границы. Вмешиваетесь в семью, которая вам не принадлежит. Ксения — взрослая женщина. И если она что-то не выполняет, ее можно поставить на место. Это нормально. Так было всегда». Я повернулась к нему и впервые за весь этот вечер увидела его настоящие глаза, холодные, как надвигающийся гололед. «Если для вас воспитать, значит выставить женщину в мороз, унижать ее, оскорблять ее, ломать ее», — сказала я, «то таких традиций лучше забывать. Потому что это не семья. Это жестокость». Инна отхлебнула шампанское и хмыкнула. «Ну вот, началось. Сентиментальная речь. Раиса, вы всегда были слишком мягкой. Может, поэтому ваша дочь и выросла слабой. Постоянно ноет. Постоянно жалуется. Постоянно требует жалости. Сколько можно?» Я сделала шаг к ней. Очень медленный. И Инна отступила на полшага, впервые. «Сколько можно?» Повторила я негромко. «Ты спрашиваешь, сколько можно человеку терпеть боль? Сколько можно женщине переживать утраты, которые вы даже представить не в состоянии? Сколько можно вытаскивать себя из постели, когда внутри будто выжжено все? Сколько можно дышать, когда каждый вдох, как нож?» Инна отвела взгляд. Даже у нее не хватило характера посмотреть мне в глаза. Я вернулась к Ксении и снова взяла ее за руку.
Она попыталась встать, но ноги почти не слушались ее. Я подхватила ее под локоть, чувствуя, насколько она ослабла. «Все, Ксюша», — сказала я мягко. «Мы уходим. Сейчас же». Но Роман резко поднял руку, перегородив нам путь, и заговорил тоном, которым, вероятно, привык отдавать распоряжения своей семье. «Никуда вы не пойдете. Мама, папа, скажите ей. Она не имеет права увозить мою жену. У нас праздник. Мы собирались провести вечер нормально, а теперь что? Театр?» Таисия поставила бокал на стол и уселась, пытаясь придать себе вид, уставший от моих переборов. «Раиса, ну прекратите. Вы же знаете, что Ксения любит делать из мухи слона. Никто ее не обижает. Мы просто старались объяснить ей, что жизнь — это не уныние и истерики. Что она должна держать себя в руках, несмотря ни на что». Я почувствовала, как Ксения сильнее сжала мой рукав. Ее губы дрожали, глаза блестели, и не от холода. «Мама, они правда думают, что я все придумываю». Но договорить она не успела. Роман шагнул вперед, поднял палец, как будто имел право приказывать даже в моем присутствии. «Ксения, замолчи. Ты позоришь всю семью. Хватит этого спектакля». И вот в этот миг я увидела, как Ксения вздрогнула всем телом, будто ударила молния. Она опустила голову, плечи ее обмякли, словно в них больше не было ни сил, ни надежды. Я увидела, как внутри нее, под тяжестью каждого сказанного ими слова, рушится что-то самое важное, вера в то, что она хоть кому-то нужна. Мой голос прорезал воздух. «Еще раз ты повысишь на нее голос, и я вызову полицию». Роман фыркнул. «Да вызовите хоть кого. Официально у нас все прекрасно. Она сама выйдет виноватой». Я подняла бровь. «Уверен?» Он замер едва-едва. Даже этот маленький момент колебания я почувствовала. «Потому что я вызову ее не одна», — сказала я, глядя ему в глаза. «У меня есть свидетель». Он нахмурился. И тогда я тихо, едва заметно, посмотрела в окно. Там стоял Дмитрий. Он не двигался. Но я видела его напряженную челюсть, крепко сжатый кулак и взгляд, в котором уже не было сомнений. Он все слышал. Каждое их слово. Каждую их улыбку, произнесенную поверх боли моей дочери. И это давало мне силу. Я повернулась обратно к Роману. «Убирайся с дороги», — сказала я твердо. «Сейчас же». И вот тут произошло то, что стало для меня точкой невозврата. Роман сделал полшага, снова пытаясь заслонить собой проход, и сказал: «Она отсюда не уйдет, пока я не разрешу». И в ту секунду, когда Ксения судорожно втянула воздух, будто от страха была готова потерять сознание, я поняла: с ними больше не будет разговоров. Не будет убеждений. Не будет просьб. Будет только одно: я заберу свою дочь. И никто меня не остановит. Роман стоял передо мной, крепко упершись ногами в пол, будто хотел показать, что он здесь хозяин, что этот дом — его крепость, а его слово — закон. В его взгляде читалось что-то опасное, не ярость, нет, а уверенность вседозволенности. Уверенность мужчины, которого всю жизнь учили, что он всегда прав, что у него всегда последний голос, что женщина рядом обязана молчать, сгибаться и терпеть. Но я не была его женщиной. Я была матерью его жены. И этот дом переставал быть его крепостью в тот самый момент, когда я увидела Ксению на морозе. Я медленно выпрямилась, осторожно удерживая Ксению за талию, чувствуя ее дрожь. «Отойди», — сказала я спокойно. Слишком спокойно. Тишина встала между нами, как натянутая струна. Инна хмыкнула сзади. «Вот спектакль. Раиса, ну не позорьтесь. Возьмите себя в руки». Я повернула к ней голову, медленно, словно поворачивалась статуя. «Если ты еще раз откроешь рот», — сказала я негромко, но так, что у нее заметно дрогнуло веко, «я тебе покажу, что такое взять себя в руки». Инна замолчала сразу. Таисия попыталась вмешаться, подняв ладони. «Раиса, вы несправедливы. Мы все пытались помочь Ксении. Она сама создает проблемы. Никто не собирался причинять ей вред.
Я почти засмеялась. Почти. Но смех бы был слишком горьким. «Вы даже не представляете, что такое вред», — сказала я. «Вы причиняете его не руками, а словами, холодом, равнодушием. И это хуже любого удара». Евгений сделал шаг вперед, его глаза сверкнули раздражением. «Раиса, хватит морализаторства. Вы не в своей квартире. Здесь решаем мы». «Нет», — сказала я. «Решаю я. Потому что ваша власть закончилась, когда вы выставили мою дочь на мороз, как ненужную вещь». И тут Ксения тихо всхлипнула, и этот звук прорезал меня глубже, чем нож. Она попыталась заговорить, но ее голос сорвался. «Ма, я не хочу больше здесь». Ее плечи дрожали. Она еле держалась на ногах. И я обняла ее крепче. «Я знаю», — прошептала я. «Все, Ксюшенька. Мы уходим. Сейчас». Но Роман снова преградил путь. «Вы никуда не пойдете», — повторил он, и голос его стал тверже. «Вы хотите забрать мою жену? Тогда сначала докажите, что она в состоянии принимать решения. У нее состояние. Она нестабильная. Я могу вызвать врачей, и...» Он не договорил. Потому что я шагнула так близко, что наши лица оказались почти на одном дыхании. «Ты хочешь вызвать врачей?» — спросила я. «Хорошо. Пусть они посмотрят на то, в каком состоянии она оказалась, пока твоя семья праздновала. Пусть они зафиксируют обморожение. Пусть полиция зафиксирует условия. Пусть психолог увидит, что вы сделали с ее психикой». Глаза Романа впервые дрогнули. Я продолжила. «Я дождусь их с удовольствием. Но учти, тогда это уже не семейный разговор. Это уголовная ответственность. И я дойду до конца». Инна дернулась. «Ты что, угрожаешь?» «Нет», — сказала я. «Я предупреждаю». И тут произошло то, что заставило всех в комнате обернуться. С улицы в дверь негромко постучали. Странно спокойно. Все замерли. Роман нахмурился. «Кто там?» Но я уже знала. Он постучал точно так же, когда в детстве приходил ко мне после тренировки тэквондо. Тихо, неуверенно, уважительно. Я открыла дверь. На пороге, в полутьме крыльца, стоял Дмитрий. Без шапки. С дыханием, превращающимся в белый пар. Его взгляд был серьезным, тяжелым, но спокойным. В руках у него был служебный планшет. «Добрый вечер, Раиса Борисовна», — сказал он ровным голосом. «Я получил сообщение о возможной угрозе здоровью гражданина. И решил проверить». И он посмотрел на Ксению. На ее бледные губы. На дрожащие руки. На то, как она держится за меня, будто боится упасть. Он увидел все. Роман рванулся вперед. «Ты что, сюда приперся? Здесь нет никаких угроз». Но Дмитрий не смотрел на него. Только на меня и на Ксению. «Раиса Борисовна», — сказал он, — «вам нужна помощь?» Я вдохнула. Медленно. И сказала «да». Это короткое слово ударило по комнате, как раскат грома. Таисия всплеснула руками. «Да что за бред? Мы просто праздновали. Все нормально». Евгений вспыхнул. «Молодой человек, не смейте вмешиваться в наш семейный. Уберите руку от прохода», — перебил Дмитрий, обращаясь к Роману уже служебным тоном. «Или я буду вынужден применить меры». Я впервые увидела, как Роман отступает. На шаг. На полшага. Но отступает. Дмитрий подошел ближе, посмотрел на Ксению мягко, почти бережно. «Вас нужно сейчас отвезти в теплое место. Срочно. У вас сильное охлаждение. Вы чувствуете пальцы? Ноги? Губы? Голову?» Ксения попыталась ответить, но сказала только «холодно». Он кивнул. Потом повернулся ко мне. «Можете идти. Я провожу». Я снова обняла Ксению, подняла сумку, и мы подошли к двери. Но прежде чем выйти, я еще раз обернулась. Вся семья Романа смотрела на нас, но не так, как раньше. Лица их были выбриты почти до белизны. И впервые там была неуверенность. Там был страх. Я сказала тихо, спокойно, но так, чтобы услышали все. «Вы думали, она одна.
Вы думали, ей никто не поверит. Но теперь это только начало. Я обещаю. И мы вышли в ночной мороз. Дмитрий закрыл за нами дверь. И в тот момент я впервые за долгое время почувствовала, что мы не одни. Мороз на улице был такой, что казалось, воздух трещит, будто стекло под пальцами. Я сжимала руку Ксении. Она делала маленькие шаги, будто ноги ее почти не слушались. Дмитрий шел рядом, держал ее под локоть, стараясь не спешить, чтобы она не потеряла равновесие. Мы дошли до его машины, служебной, темной, с тихо работающим двигателем. Дмитрий открыл заднюю дверь, бережно подсадил Ксению, укрыл ее своим запасным одеялом, которое лежало в багажнике. «Пусть оттаивает постепенно. Резко согревать нельзя», — сказал он негромким, но уверенным голосом. Я кивнула. Наверное, я должна была сказать спасибо, но слова застряли. Внутри было столько всего: злость, боль, страх, облегчение, что никакое спасибо просто не могло выразить того, что я чувствовала. Дмитрий сел за руль, посмотрел на меня через зеркало. «Куда едем?» «Ко мне», — сказала я. «В Култаево. Там тепло. Там она сможет прийти в себя». Он кивнул. Машина тронулась, медленно выезжая со двора. Я оглянулась через заднее стекло. В окнах дома еще мелькали силуэты, кто-то размахивал руками, кто-то спорил, но никто не вышел наружу. Они боялись холода. Но им не приходило в голову, что Ксения сидела в этом холоде почти час. И только когда мы свернули за угол, когда дом скрылся среди сугробов, я наконец позволила себе выдохнуть, медленно, тяжело, так как выдыхает человек, которого держали под водой слишком долго. Дорога до моего дома заняла минут 20. Я жила скромно. Тренер по тэквондо никогда не был богатой профессией, но мой дом был теплым, светлым, уютным и честным. Здесь не кричали, не унижали, не выгоняли на мороз. Когда мы вошли, я сразу включила свет, обогреватель, подала Ксении теплые носки, плед, поставила чайник. Но вместо того, чтобы дышать спокойно, она сжалась, будто боялась меня. Первая мысль разорвала мне сердце. Я опустилась перед ней на корточки. «Ксюша», — позвала я тихо, — «ты можешь говорить? Ты слышишь меня хорошо?» Она кивнула, но глаза ее были пустыми, будто смотрели в пространство, где еще витали слова Романа, Инны, Таисии. «Ма», — прошептала она, — «ты правда думаешь, что я не выдумываю?» Этот вопрос ударил меня сильнее любого удара, который я получала когда-либо на татами. «Ксюша», — сказала я, удерживая ее лицо ладонями, — «ты никогда ничего не выдумывала. Ни разу. Не смей слушать тех, кто разрушает тебя. Ты не виновата ни в одном своем несчастье. Ни в одном». Ее губы задрожали. И она расплакалась. Не истерично, не громко, а так, как плачут люди, чья боль слишком глубокая, чтобы выйти наружу полностью. Слезы катились тихо, медленно, как капли талого снега по стеклу. Я обняла ее, и она уткнулась мне в плечо, так же, как в детстве, когда падала, разбивая коленку. «Я старалась», — всхлипывала она. «Я правда хотела быть хорошей женой. Хотела, чтобы они меня приняли, хотела семьи. А получила холод», — закончила я, поглаживая ее по волосам. «Но это не твоя вина». Она закрыла глаза, пытаясь сдержать рыдания. «Но они говорили, что я бесполезная, что ни на что не гожусь, что я не могу стать матерью, что 4 раза. Это я сама виновата». Я почувствовала, как у меня на секунду перехватывает дыхание. 4. Каждая из этих потерь была раной. Но для нее это были не просто раны. Это было ощущение собственной несостоятельности, которую эти люди использовали как оружие. «Ксюша», — сказала я мягко, но твердо, — «выкидыши не вина женщины. Никогда. Это трагедия. Это боль. Но не вина. То, что тебе это внушали, это преступление. Понимаешь? Преступление». Ксения прижалась ко мне сильнее, будто я единственное теплое место во Вселенной. Спустя полчаса она уснула, прямо на диване, под пледом с остывшей кружкой чая у руки. Я тихо отложила ее волосы с лица,
и подошла к кухне, где Дмитрий сидел за столом, держа в руках тетрадь, будто стеснялся сидеть без дела. Он поднялся сразу. «Как она?» — спросил он. «Спит», — сказала я. «Ей нужно время». Он кивнул. Потом потер шею, жест, который я помнила. Раньше он так делал перед сложными спаррингами. «Раиса Борисовна», — начал он, но я подняла руку. «Дмитрий, спасибо тебе». Он замер, будто это слово его смутило. «Я сделал только то, что должен», — сказал он. «Нет», — покачала я головой. «Ты сделал больше. Ты стал свидетелем. А значит, у нас есть шанс». Его взгляд стал серьезнее. «Раиса Борисовна, они не остановятся. Роман, его отец, они влиятельные. Они попытаются обернуть все против вас. И против нее». «Я знаю», — сказала я. «Но я мать». Он кивнул медленно, с уважением. «Тогда я буду рядом. Если вам нужно собрать материалы, заявления, записи, я помогу. Но предупреждаю сразу, это будет тяжелый путь». «Тяжелый путь», — повторила я, — «это жить под одной крышей с теми, кто тебя разрушает. Все остальное — борьба. А бороться я умею». Уголок его губ дрогнул в едва заметной улыбке. «Да», — тихо сказал он. «Этому вы нас и учили». Мы сидели в тишине еще несколько минут. Редкая, спокойная тишина, которая обычно бывает только глубокой ночью после большой бури. Но внутри меня уже поднималась новая сила. Сила не злости, а решения. Теперь, когда Ксения была в безопасности, теперь, когда я увидела, до какой пропасти ее довели, я чувствовала одно: они не уйдут от ответственности. И я доведу это дело до конца. Утро наступило медленно, будто кто-то осторожно пододвигал свет к окну, не желая тревожить ни дом, ни ее сон. Я проснулась раньше обычного, от внутреннего напряжения, которое не отпускало ни на минуту. Прошла на кухню и почти машинально поставила чайник, стараясь не шуметь, потому что Ксении нужен был покой. Когда я заглянула в комнату, она лежала тихо, неподвижно, сжав в руках край пледа, словно боялась, что если отпустит, все случившееся вернется. Мороз, унижение, голоса, которые режут тоньше ножа. Я подошла осторожно, коснулась ее плеча. Она вздрогнула, не от страха, скорее от привычки ожидать чьего-то крика. «Все хорошо, Ксюша», — сказала я мягко. «Ты дома. Здесь тепло. Здесь никто тебя не тронет». Она открыла глаза, красные, уставшие, но уже не пустые. «Мам, мне снилось, что я опять там». «Это просто сон», — ответила я. «Все позади». Но мы обе знали, позади не значит забыто. Через пару часов я отвезла ее в городской центр психологической помощи. Мы зашли в уютный кабинет, где на стенах висели спокойные рисунки, а воздух пах чаем и бумагой. Пожилая женщина-психолог, доктор Мельникова, внимательно слушала Ксению, задавала вопросы тихим голосом и делала пометки. Когда мы остались с ней наедине, она посмотрела на меня так, будто видела все сразу: мою тревогу, ответственность, страх, усталость. «Ваша дочь выгорела эмоционально», — сказала она. «Несколько лет психологического давления, потери, отсутствие поддержки. Это оставляет глубокие трещины. Ей необходима терапия, отдых, безопасность. И главное, вам сейчас нужно быть рядом». Я кивнула. «Рядом» — это было самое естественное для меня слово. «И еще», — добавила она. По ее описанию и по состоянию ей показано наблюдение врачом. То, через что она прошла, это не просто семейный конфликт. Это систематическое разрушение личности. Слова прозвучали как диагноз, тяжелый, но честный. Ближе к вечеру Дмитрий пришел ко мне домой. Уже без формы, в темной зимней куртке, с небольшой сумкой продуктов. Он поставил их на стол: яблоки, сыр, хлеб, пару пакетов сока, и попытался сделать вид, что это обычная вещь. «Просто решил заехать», — сказал он, будто оправдываясь. Я знала, это была не просто забота. Он понимал, что началась большая борьба. Ксения сидела на диване, укрывшись моим серым пледом, держала в руках кружку с теплым отваром. Щеки ее чуть порозовели,
впервые за многие дни. Увидев Дмитрия, она смутилась, опустила глаза. Он сел рядом, не близко, осторожно, будто боялся ее напугать. «Принес тебе кое-что», — тихо сказал он и протянул маленькую коробочку. Ксения открыла ее дрожащими пальцами. Внутри лежал брелок, маленький кимоно для тэквондо, почти игрушечное, но очень аккуратное. На пояске крошечный вышитый узелок. Она провела по нему пальцем, будто не веря. «Я помню, как вы тренировались когда-то», — сказал Дмитрий, «и как ты приходила к маме на занятия. Ты всегда старалась. Даже больше, чем мы все. Я подумал, может, это напомнит тебе, что ты сильнее, чем сама о себе думаешь». У Ксении дрогнули губы. Она закрыла глаза на секунду, чтобы слезы не потекли. «Спасибо», — прошептала она. Я отвернулась, чтобы не выдать собственных эмоций. Иногда сердце узнает человека раньше ума. После ужина Дмитрий отвел меня на кухню. «Раиса Борисовна», — начал он серьезно, — «я подам рапорт о произошедшем. Но вы должны понимать, семья Романа не сдастся. Они будут давить. Особенно его отец. И в суде будет нелегко». «Легко не нужно», — сказала я. «Нужно справедливо». Он наклонил голову в знак уважения. «Я попробую подключить коллег», — добавил он. «И если понадобится, дам официальные показания». Когда он уходил, Ксения вышла его проводить. Стояла на пороге, кутаясь в шарф, и смотрела ему вслед так, как смотрит на человека, который впервые за долгое время дал ощущение, что мир — не только жестокость. Мне даже не пришлось говорить ей ни слова. Я видела по выражению ее лица, она дышит легче. В ту ночь, когда дом погрузился в тишину, я снова сидела на кухне, окруженная документами, платежными квитанциями, сообщениями, которые я отправляла Ксении в те годы, когда пыталась ей помочь, медицинскими заключениями, которые мы собрали у врачей. Каждая бумага была доказательством того, что она жила среди людей, которые видели в ней не человека, а удобную мишень. Часам к 2, когда я уже едва держала глаза открытыми, кто-то тихо вошел в кухню. Ксения. Она стояла у дверного косяка, слабая, но уже не такая пустая. «Ты почему не спишь?» — спросила я мягко. Она сжала пальцами край свитера. «Мам», — ее голос дрогнул. «Я боюсь». «Чего?» Подошла я и обняла ее. «Что они? Сделают что-то с тобой? Или со мной?» Она уткнулась мне в плечо. «Что все это? Только начало». Я глубоко вдохнула и крепче прижала ее к себе. «Ксюша», — сказала я, — «это действительно только начало». Она вскинула испуганные глаза. Я погладила ее по голове и закончила. «Только начало нашей борьбы. И в этой борьбе ты не одна. Никогда больше одна». Она разрыдалась тихо, но уже по-другому, не от отчаяния, а от того, что внутри медленно рождается надежда. Я укрыла ее пледом, усадила рядом, и долго мы сидели, обнявшись в ту зимнюю ночь, зная, что впереди суд, скандалы, давление, угрозы. Но мы были вместе. А значит, шанс появился. Потому что ни одна сила, даже самая громкая и богатая семья, не может разрушить женщину, за спиной которой стоит любящая мать. Утро суда наступило словно из другого мира, серое, холодное, с мелким снегом, который летел так тихо, будто боялся задеть людей. Я держала Ксению под руку, чувствуя, как она дрожит. Не от мороза, от страха. Здание районного суда Перми возвышалось перед нами, тяжелое, суровое, как сама система, через которую мы собирались пройти. «Мам», — прошептала она, сжимая мою ладонь. «Я не знаю, выдержу ли». «Ты уже выдержала самое страшное», — сказала я. «Все остальное — просто дорога». Мы вошли внутрь. Там уже сидели они. Роман, уверенный, в сером костюме, с ухмылкой, будто пришел на очередное рабочее совещание. Его мать Таисия, в строгом платье, с той же холодной улыбкой. Инна, с яркой помадой и взглядом, полным презрения. И Евгений, бывший судья. Величественный, непоколебимый. С уверенным прищуром человека, который привык, что весь мир ему обязан.
Судья занял место. Холодный взгляд, отработанный голос. Рассматривается дело о разводе и сопутствующих обстоятельствах. Наш адвокат, Харитонов, выступал спокойным, ровным тоном. Он представил квитанции, чеки, документы, подтверждающие, что я помогала дочери все эти годы, а у Романа ни копейки поддержки. Представил диагнозы, свидетельства о депрессии, о 4 потерях. Каждое слово было правдой, но правда не всегда оружие. Когда выступать начал адвокат семьи Романа, я почувствовала, как воздух вокруг нас становится гуще. «Ксения эмоционально нестабильна», — говорил он уверенно. «Она часто симулирует плохое самочувствие, чтобы избежать выполнения обязанностей. Семья Романа обеспечивала ее всем — жильем, питанием, поддержкой. Но она сама создает конфликты. Вечер, о котором идет речь, был обычным недоразумением. Обычным недоразумением. Я сжала руку Ксении, чтобы она не расплакалась. Потом вызвали свидетеля, Марину, бывшую домработницу. Она опустила глаза и соврала. Ксения часто ничего не делала по дому. Могла целый день лежать. Семья терпела ее как могла. Ксения тихо, почти неслышно сказала: «Я не была такой». Я накрыла ее руку своей. «Я знаю, доченька». Но система слушала не нас. Когда Харитонов включил аудиозапись той ночи, той самой, где слышны оскорбления, смех, слова «она бесполезна», «она притворяется», «она не может родить», я подумала: все. Вот эта правда прорежет лед. Но адвокат Романа вскочил сразу. Суд не может принять аудиозапись, сделанную без согласия сторон. Судья кивнул без колебаний. Возражение принимается. Запись исключается из материалов дела. Мне захотелось закричать. Вскочить. Разрушить молчание, которое людей ломает не хуже кулаков. Но я видела взгляд судьи. Пустой. Предсказуемый. И видела, как Евгений едва заметно наклоняет голову, как будто благодарит судьбу за дисциплину суда, которую он когда-то сам создавал. И я поняла, они подготовились. Они все рассчитали. Неделя слушаний тянулась бесконечно. И каждая фраза, произнесенная против Ксении, ложилась на меня тяжелым грузом. Но я держалась, потому что рядом была она. Потому что рядом был Дмитрий, сидевший в последнем ряду зала, готовый подняться в любой момент, если я потеряю силы. И вот, наконец, судья поднял глаза. Суд постановил расторгнуть брак между Ксенией Раисовной и Романом Евгеньевичем. Ксения всхлипнула тихо. Развод — это был наш первый и жизненно важный шаг. Но судья продолжил. Обвинения в домашнем насилии суд считает недоказанными. Значительная часть совместно нажитого имущества присуждается супругу, Роману Евгеньевичу. Я почувствовала, как что-то холодное прошло по позвоночнику. Ксения опустила голову. В ее взгляде был не плач. Там была пустота. Та пустота, которая появляется, когда у человека отнимают не имущество, а веру, что справедливость существует. Я поднялась. Это неправильно. Это несправедливо. Мой голос сорвался. Вы видели ее состояние. Вы слышали свидетелей. Вы понимаете, что вы делаете? Еще одно слово, и я удалю вас из зала, холодно сказал судья. Я села. Но внутри я уже встала. Когда судья объявил заседание закрытым, Роман прошел мимо нас медленно, нарочито уверенно. Склонился к моему уху и прошептал. Я предупреждал. Вы — никто. И ваша дочь тоже. Он уже отвернулся, когда я тихо сказала. Ты еще увидишь, кто здесь никто. Дмитрий резко встал, кулаки сжались так, будто он готов был броситься на Романа прямо в зале. Но Ксения подбежала к нему, схватила за руку. «Не надо», — прошептала она. «Не становись таким, как он». Эти слова остановили его мгновенно. В зале повисла тишина. И я увидела, как несколько людей в стороне, журналисты, слушатели, прохожие, смотрели на Ксению не с осуждением, а с сочувствием. С пониманием. Это было новое. Не громкое, не победное, но новое. Мы вышли из суда в серый коридор.
Дмитрий догнал нас. «Я подал рапорт», — тихо сказал он. «И буду свидетелем. И не один я. Ваше дело еще не закончено». «Я знаю», — ответила я. «И мы дойдем до конца». Ксения, выслушав это, вдруг облокотилась на мое плечо и прошептала: «Мам, я больше не хочу бороться. Я просто хочу жить». «Можно. Просто жить». Я обняла ее так, как обнимают ребенка, пережившего бурю. «Будем жить», — сказала я. «Но и бороться тоже будем. Рядом. Всегда рядом». Прошли недели. Новость о процессе разошлась по всему городу. Люди обсуждали поведение семьи Романа, хваленое имя Евгения перестало звучать благородно, слишком много совпадений, слишком много историй всплыло в разговорах. Ксения постепенно оживала. В моем доме она стала снова готовить. Сначала простые блюда, потом пирог, потом суп по бабушкиному рецепту. Иногда смеялась. Иногда плакала. Но уже не пряталась. А Дмитрий стал приходить все чаще. Однажды он принес ей маленький подарок, скромный браслетик. И сказал: «Ксения, я не прошу ничего. Просто хочу быть рядом. Ты не сломанная. Ты сильная». Она смотрела на него долго, с той же тишиной в глазах, но уже теплой, не пустой. Тогда я поняла, у нее появляется новая жизнь. Не вместо старой, а после нее. И вот однажды мы вышли на Масленицу, на площадь Перми, освещенную огнями, с запахом блинов, с детским смехом и зимним солнцем. Ксения шла между мной и Дмитрием, держась за наши руки, и впервые за много месяцев улыбалась по-настоящему. Настолько искренне, что ее глаза светились. «Мам», — сказала она, глядя на людей вокруг, — «я снова чувствую, что живу». Я посмотрела на нее и подумала: вот она, настоящая победа. Не в судах, не в бумагах, не в чужих словах. А в том, что человек поднимается, пусть потрясенный, но живой. И тогда я поняла еще одну вещь. Справедливость не всегда приходит через суд. Иногда она приходит через людей, через поддержку, через правду, которая дойдет до всех, даже если сегодня ее попытались затоптать. А главное, через любовь. Материнскую. Человеческую. Ту, которая не сдается даже перед самыми сильными врагами. Я крепче жала руку Ксении. «Все у нас будет, доченька», — сказала я. «Все. Ты только не бойся». Она посмотрела на меня, уже не как на спасательный круг, а как на опору. Дмитрий взял ее за вторую руку. И так, втроем, мы стояли среди огней Зимней площади, понимая, что путь наш только начался, но идти мы будем по нему вместе. И никто больше не заставит Ксению замерзнуть на пороге своей же жизни. Если вам понравилась эта история, поставьте лайк, подпишитесь на канал и поделитесь своими впечатлениями в комментариях. Чтобы послушать следующую историю, нажмите на окошко слева. Спасибо за просмотр.